отдыхаем на жене. А, вы отдыхаете просто на свирели? Там зима везде. Что там делать? Да. Мы Вот вы отдыхаем. расскажите про этот инструмент. Свирель. Старинная русская свирель. 6 отверстий. Ну, она можно мажор, минор. Мимо шел и услышал мелодию «Надежда». И подошел, и как-то экспромтом, не знаю, взял, насвистел. И человек вот этот, как вас звать? Игорь Григорьевич. Игорь Григорьевич, да. И он прямо это оценил, говорит, главное, интересно попало, что мы даже попадали, да? Да. Попадали. И вот давайте-ка. Удачи. Давай. Еще раз. Еще кусочек. Ну что, сейчас лучше было, нет, Маленчик? Да не, ну так же примерно, да? Интервалы там высокие. Да, сразу вниз. Тяжело попадать. Но мы просто без репетиции, я просто мимо шел здесь. Да. Вот. Но талант есть. Да? Талант. О, ну спасибо, Талант не вот пропьешь, видите? Талант не пропьешь. Да. Как не стараемся. Ну ладно, вам Всего доброго. удачи. Ну, Вам вот из земляка. Новосибирска, кстати, мы практически земляки, да. Вы в санатории здесь или просто приехали? Отдыхаем мы, жена. А вы не местные, просто... Снимаем гостиницу. Приехали гостиницу снимаете. сняли? А вы давно здесь? Всю зиму. Да, уже 4 года. А, так вы... Там дети у нас, внуки. Мы уже, как говорится, им не мешаем. Не, вы ну, сюда правильно, приезжаете, 4 сюда... Отдыхаем просто. Да, отдыхаем. Не, ну 4 года уже здесь живете, Да, получается. как пенсионеры. А, так Ну, вот. Я думал, вы наездами Его сюда. нет, я приезжаю ну и всё. играю. А мы еще планируем так. Думаем, кто его знает, как она жизнь покажет. Но сейчас вообще же, сами знаете, ничего не Сын один понятно. переехал у нас, сейчас в Краснодаре живет. Мы его сюда звали, но здесь работы нет. Да. Он Ну молодой, да, под молодежи 50 здесь. лет ему, он молодой, как говорится. Начало.